Приветствую вас на канале Техревизор. Интересуют мониторы из среднебюджетного сегмента стоимостью около 20 тысяч рублей? Вот вам подборка из 7 лучших мониторов под разные пожелания, задачи и потребности. Отобрал проверенные модели, которые после покупки не создают проблем, а нормально работают и радуют владельца. Знаете же, как бывает со всякими мониторами, произведенными в подвалах Китая. То полоса во весь экран пойдет, то битые пиксели всплывут, то еще какие-то артефакты. С мониторами из этого рейтинга такой истории не будет. Поэтому можете смело выбирать себе вариант для игр, офисной работы, домашнего использования и так далее. А чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропускать выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. На 7-м месте топа MSI G24C4 и 2. Его я бы назвал игровым. Такой достаточно уверенный бюджетный сегмент для любительского гейминга. Мониторы внешне выглядят соответствующе, хотя так сразу не скажешь, что он из околобюджетного сегмента. Все-таки изогнутость, форма подставки, дизайн самого корпуса, качество сборки очень влияют на восприятие. Здесь по всем фронтам полный порядок. Монитор реально выглядит свежим и еще долго привлекает взгляд после покупки. Так и хочется на него взглянуть, когда проходишь мимо. Все-таки это не что-то типичное офисное. Касательно изображения, тут стоит 24-дюймовая панель с Full HD разрешением на базе VA-матрицы. В принципе, самая база в бюджетке. Единственное, что может смущать, сама VA-матрица. У многих к ней достаточно предвзятое отношение. А в случае же с этим монитором MSI могу выделить разве что засветы по краям на темном фоне. Но этим страдает такое количество мониторов, что даже не важно, сколько он стоит. А вот из плюсов частоту обновления можно выставлять вплоть до 180 Гц в режиме разгона. И что главное, шлейфы при этом практически полностью отсутствуют даже на тестах, не говоря уж об играх. Да и в целом, по цветопередаче MSI показывает интересную картинку, поэтому за качество изображения тут точно можно заплатить. Правда, не уделили внимания подставке, нет никакой регулировки, кроме наклона. Но если вам ну уж очень хочется все четко и удобно настроить под себя без лишних телодвижений и кронштейна, то я специально подобрал следующую модель с гибкой подставкой. На 6-м месте стоит Samsung Odyssey G3. Никогда не было и вот опять, как же без Одиссея в рейтинге по мониторам. Хоть и из самой младшей линейки. Вообще, если заинтересоваться этим монитором всерьез, изучить кучу отзывов, посмотреть обзоры, вычитать информацию, то может сложиться не совсем правильное мнение. Якобы этот монитор ну никак нельзя покупать. И цветопередача не такая, и остаточные шлейфы, и засветы, и VA-матрица. В общем, слушать можно много. Собственно, как и меня. Но когда дело доходит до практики, то внезапно оказывается, что все вот эти недостатки заметны только в обзорах, статьях и отзывах. С засветами понятно, от них не уйдешь, но и суперкритичными я их назвать не могу. При этом цветопередача самая обычная. С довольно яркими оттенками, сочными цветами, да и с частотой обновления 165 Гц гостинг виден только на тестах. Ну разве что сильно поискать, то можно в игре какой-нибудь мельком заметить. А так, если сравнивать с каким-нибудь Odyssey G7, то действительно нюансы видны сильнее. Но если нет насмотренности на куче дорогих профессиональных мониторов, то и париться не о чем. И все-таки G3 сделан для базового потребителя без особых замашек. Такая у него целевая аудитория, ничего плохого в этом нет. Для игр все необходимое есть. Хорошая цветопередача, приятный внешний вид монитора, высокая частота обновления, еще и на Full HD разрешении. То есть даже не нужен какой-то особенный ПК с RTX 4060. Все сделано качественно, на свои деньги. Ну и на функционал подставки не поскупились. Она и по высоте регулируется, и вправо-влево поворачивается, и вертикально становится. 5-е место рейтинга я отдал Philips 245 и 1S. Вот эту модель могут рассмотреть к покупке те, кто ищет монитор для работы офисного типа. Таблицы, Word, документы 1С и так далее.
Также монитор подойдет для простого домашнего использования, смотреть YouTube, фильмы, листать ленты соцсетей, общаться в мессенджерах. Главное преимущество этого Philips – матрица, а точнее ее разрешение. Такой простой с виду монитор решили добавить изюминку и поставили в него неплохую IPS-матрицу с 2К разрешением. Легкий апгрейд заметен сразу, тем более на 24 дюймах. Представьте, как при плохом зрении вы надеваете очки. Мир сразу становится детализированнее, четче, красивее. Вот так и с монитором. Все привычные приложения выглядят немного по-другому, отчего глазам в разы легче. Но, предупреждаю, пересесть обратно на Full HD будет непросто. По качеству цветопередачи вопросов нет, картинка насыщенная, яркости с головой, IPS как-никак. Но отсюда же вытекают и недостатки в виде глоу-эффекта. В глаза, конечно, не шибко бросается, но при желании легко рассмотреть. Особенно на темном фоне в темной комнате. Поэтому вечернюю атмосферу при просмотре фильма может подпортить. Но это бюджетный класс, один из самых дешевых мониторов в рейтинге, стоимостью около 14-15 тысяч рублей. Поэтому многого и не ожидалось. А в остальном частота обновления 75 Гц, простая подставка без всяких регулировок и базовый набор разъемов, состоящий из DisplayPort, HDMI и VGA. Хотя, если подставку еще можно заменить гибким кронштейном, то от лишнего USB разъема я бы не отказался. В работе всегда пригодится. На четвертом месте стоит игровой монитор AOC 24G2 SPU. Он как раз для тех, кому достаточно 24 дюймов и Full HD разрешения, но при этом хочется максимально жирного функционала. Запрос не самый частый, но все равно рассмотрите и этот вариант. Вдруг зацепит. Здесь доступна регулировка по всем плоскостям, и по высоте на 13 см можно выставлять, и поворачивать вправо-влево на 30 градусов, и ставить полностью вертикально. Применение всему этому можно найти всегда. Кому-то так прикольнее будет смотреть какие-нибудь YouTube шортсы, кому-то кодить, кому-то поворачивать при просмотре фильма. В общем, адаптировать под себя можно прямо из коробки без всяких кронштейнов. Также завезли 4 USB-A разъема. Это помимо DisplayPort, VGA и пары HDMI. Так можно удобно подключить и ноутбук, и клавиатуру, и мышь, и телефон на зарядку поставить. К системнику даже не придется тянуться. Так что по функционалу действительно не придраться. За свои деньги лучше еще нужно постараться найти, чтобы в наличии было здесь и сейчас. Не забываем и про гейминг. Монитор по большей части все-таки для этого и предназначен. Тут у него базовая конфигурация на 24 дюйма с Full HD разрешением. То есть как раз то, что для любительского бюджетного гейминга нужно после работы и учебы. И особенно навороченный комп не нужен, и картинка классная. Накидываем на это хорошую IPS-матрицу, частоту обновления 165 Гц. И за адекватные деньги получаем красивый игровой монитор с яркой, насыщенной картинкой и всеми опциями. Кому-то разве что может не хватить диагонали. Для таких отдельно приготовил следующую позицию рейтинга. Третье место занимает Acer Nitro VG270S. И вот он уже с диагональю на 27 дюймов. Сразу скажу, ради этого пришлось пожертвовать функционалом. Поэтому не ждите от него того же, что было у прошлого AOC. Весь фокус на самом изображении и его размерах. Все-таки даже после 24-27 ощущаются иначе. Дисплей кажется в разы больше, чем он был. Сразу столько свободного места на экране и глазам непривычно. Единственный нюанс – разрешение. На 27 дюймов тут растянули базовое Full HD. До 2К никак не получилось дотянуть. Из этого вытекает пониженная плотность пикселей и легкая зернистость. Поэтому если рассматривать изображение сантиметрах в 20-30 от экрана, в глаза бросаются пиксели. Но если немного отдалиться, то все нюансы уходят, но при этом на 27 дюймах все равно становится еще приятнее смотреть фильмы и играть. Причем тут стоит классная IPS-матрица, которая даже засветами особо не страдает. Конечно, полностью их не исключаю. Но тут они минимальны настолько, насколько это возможно в бюджетном сегменте. Также и цветопередача. Она особо ничем не отличается от всех прошлых мониторов. Разве что из HDR можно попробовать что-то выжать.
Но по большей части толку от него мало. Натуральности и насыщенности не прибавит, так как этот монитор не предоставляет для этого яркость на уровне 400 кандел. Но жаловаться все равно не на что, в играх картинка яркая, сочная, не блеклая. Еще и плавная, 165 Гц как-никак. В остальном монитору нечем похвастаться. Из разъемов только HDMI и DisplayPort, подставка никак не регулируется. Поэтому только большая диагональ и качественная, плавная картинка для гейминга. На втором месте стоит Philips 25M2N3220W. Вот это выбор для тех, кому нужен максимум плавности от среднего ПК. На самом деле довольно специфический монитор. Но он есть в нашем бюджете от 20 тысяч рублей, поэтому чего мимо-то пропускать. Главная его фишка – частота обновления 240 Гц. То есть вот этот скромный 24-дюймовый малыш может показать такую картинку, которая от него никак не ожидается. И что главное, нет раздражающих остаточных шлейфов. Конечно, при желании их можно рассмотреть. Но вот так в быстром шутере или даже более спокойном РПГ ничего в глаза не бросается. Поэтому 240 Гц тут реально достойные. Не забывайте, на всякий случай тут есть FreeSync, который сгладит картинку и уберет разрывы кадров. Правды ради, FreeSync был во всех мониторах из этого рейтинга. Но акцентировать внимание решил только вот на этом мониторе. Еще из приятного матрица. Причем тут стоит усовершенствованная VA, которая отображает больше цветов, чем все остальные из этого рейтинга. За счет этого картинка получается еще насыщеннее и натуральнее. Вот только с красным цветом перестарались, он скорее малиновый, чем красный. А так, засветы тут тоже минимальные, по сути ничего не мешает в удовольствии играть с такой плавностью. Тем более, что с Full HD разрешением не нужен особенно производительный комп. Конечно, ПК из десятых годов уж вряд ли выдаст стабильный и плавный фреймрейт. Поэтому посмотрите, потянет ли ваше железо. А так из других опций только регулировки по всем плоскостям. Удобно? Удобно. Картинка классная? Более чем. А что еще нужно от бюджетного игрового монитора? Лидером рейтинга стал LG UltraGear 24GN65R. Он один из самых бюджетных в рейтинге, что-то около 14-15 тысяч рублей на момент выхода ролика. При этом в него поставили довольно приличную IPS-матрицу на 8 бит, которая определяет до 16 миллионов разных цветов. Так что с цветопередачей и насыщенностью никаких проблем нет. Разве что черный цвет синит и засветы на темном фоне видны. А так, Full HD разрешение, частота обновления в 144 Гц – как раз то, что нужно для игр. Да и для офисных, домашних задач тоже вполне пойдет. В остальном на помощь приходят Flicker Free, который уберет мерцание подсветки и сохранит вам зрение, и FreeSync, который подгонит и сгладит кадры, пока ваша видеокарта будет тупить. Даже HDR завезли. Тоже не выдающийся из-за недостаточной яркости экрана, но хоть чуть-чуть добавить натуральности. Дизайн монитора впечатляет, особенно после обычных офисников за эти деньги. Реально габаритный и злой внешний вид с красными вставками для любых тайтлов. Его габаритная подставка грубой формы регулируется по высоте на 11 см, поворачивается полностью вертикально на 90 градусов. Можете и на кронштейн повесить, настенное крепление веса имеется. Единственное, не хватило USB-портов. Очень кстати были бы, но в рейтинге есть подобный монитор. Поэтому, если очень хочется, можете посмотреть в его сторону. В сухом остатке мы получаем монитор с классной матрицей, приятным изображением, плавной картинкой и гибкой подставкой. Причем за 14-15 тысяч рублей. В общем, цена-качество, так что, как вы увидели, в бюджетном сегменте есть приличный выбор мониторов. Я рассказал о каждом как можно подробнее, вам остается принять решение и наслаждаться. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх. А также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.